Як виявилося, що за 20 років, які вже фотографує Олександр Тітарчук, у нього накопичилася така велика кількість друзів і знайомих, що він для них вирішив побудувати величезний корабель в прямому сенсі цього слова. Клуб Справжніх так буде називатися нова іграшка фотохудожника. Що це буде? Можливо, фотостудія на плаву, а можливо, місце, де будуть збиратися всі, кого він фотографував, для того, щоб поділитися враженнями. Про це і про відкриття корабля буде нам розповідати він сам. Раз. Вот тут перестал петь, да? Надо туда налить на крышу воды. Вот здесь, может быть, тоже проверить, еще ну, протекает или нет. Олежа, ну что с форсунками? Мы в понедельник этот дизель запустим, и он будет работать пару часов, чтобы вы поняли, там куда-то гонит, не гонит. Но тогда смотрите все подряд, все нюансы смотрите. 2 миллиметра тут выпускаешь запускаешь чуть-чуть, да, 2 и фасочку сбиваешь. Все, закручивай, закручивай, поедем дальше. Ну, все, у тебя по полностью все готово, да, да вот все, парень? да. Ты что? Это наша яхта будущая. Это хорошо, держи. Раз 15 киловатт генератор точно будет, и 2 по 30 точно. Що зі не зігнеться. Вода. Чекай. Стени, будь ласка, так? Да? Це що в нас? Це стыкова. Тут парейки треба прикрутити, обов'язково. На черти собі, щоб ти не промазав право вліво І як би поїхали, да? Все супер. Вот так отлично. О, Лілічка, заходи. Привіт. Привіт. Так що, участь. це є твій корабли, да? так. Так, так.

Саш, а как давно началось это мором? морем? Вообще, это совершенно неожиданное решение, как и все мои решения, которые я принимаю по жизни. Продавался пароход. Я подумал, посчитал, прикинул, взял и купил. Все. Вот это вот с этого началось. Предмет, как это делать, я понимал будучи несостоявшимся авиационным инженером, которого выгнали с четвертого курса авиационного института. Я достаточно хорошо понимал предмет, что делать и как ремонтировать. Твоя профессия была фотография. Как можно так корину изменить стилистику жизни? Это моя профессия, фотография была та профессия, которую все видят. Это то, что показное, то, на чем ты зарабатываешь деньги, там это любимое дело в какой-то период, тот или в этот. А на самом деле во мне всегда жил инженер вместе с ну Я такой редчайший случай соединения в одной душе художника и инженера. Цей корабель, в да, да? Да. Сначала была покупка корабля, а потом я сел и как-то начал думать, а что мне хочется вообще. Потому что человек я публичный не в смысле бегания по улице, а в смысле мне страшно нравится, когда много людей есть когда есть друзья, когда каждый день, то есть я в одиночестве оставаться страшно не люблю. Иногда я себе придумываю какое-то одиночество, там, на неделю, на две, но вообще-то я человек, живущий в социуме с людьми. И вот придумал закрытый клуб, да? то есть корабль превратился в клуб э, друзей, ну, я его назвал клуб настоящих людей, клуб справжних. В каждом человеке живет какой-то настоящий человечек где-то далеко внутри, и снаружи чаще всего выпускается наружу какой-то человек, который ну, крайне двуличен в социуме. Вот он придумывает для себя роль, и вот с этой ролью, придуманной, не натуральной, ходит по миру. Мне хочется, чтобы сюда приходили люди и забывали об этой придуманной роли, доставали из себя вот тут далеко сидящие, как бы были друзьями. Члены клуба – это люди, которые умеют говорить «здравствуйте». Ну, такой простой метод, не знаю, попробуйте. Вот часто повторяю эту фразу. Человек, который умеет говорить «здравствуйте», он уже ну, как-то внутри себя, по крайней мере, с собой в каком-то порядке, со своей головой. Все-таки фотографию ты не залишил, ты фотографуешь прям тут, да, ты сделал еще своей студии, да, своей? Да, я шучу. Не, не шучу, я говорю иногда, что это, наверное, единственный в мире фотохудожник, живущий на пароходе, у которого на пароходе будет студия. То есть я перевожу сюда все свои технологические процессы съемки, а фотография – это любовь. Любовь, ее можно Без нього можна побити місяць-два, да? Но ти потом все одно к неї біжиш і возвращаєшся. Також Олександр Титарчук приймає участь в соціальних акціях. Я побувала на його виставці, де представлені фотографії, на яких зображені відомі люди. Після цього буде аукціон, на якому буде розпродаж фотографій, і всі гроші підуть в фонд АнтиСНІД. Будь ласка про работу с Александром Петорчиковым, насколько тягово, чем это тягово, працюете и ну заходи, просто что вы про него думаете? Вы знаете, с Сашей мы познакомились не в студии, не это не было связано с фотографией, близко мы с ним познакомились на играх Патриотов. На самых самых первых мы с ним познакомились и э, вот с тех пор у нас началась такая дружба и в том числе как бы творческая. Совершенно потрясающий человек, э, друг, э, очень сильный э, человек, знает, чего он хочет. Э, удивительно. Я ему всегда говорю, Саня, блин, я -то, тобой восхищаюсь, то, что он делает, э, то, что он создает, не только вот, фотография еще э, вокруг всего, вокруг своего дела, корабль этот безумная идея его. Понимаете, это просто восторг я думаю, что сегодняшняя коллекция это такой бенефис Титарчука. Mm -hmm. вот. Потому что, не знаю, не каждый художник отважится как на такой вот проект. Сложно достаточно. Вы знаете, зирок сколько, противные все. Попробуй их угомони. А скажите, я с ним працювати? Потому что я знаю, что съемка может быть длиной в 10 минут, да, всего? Да. Я вам должен сказать, что мы как бы уже понимаем друг друга давно, мы это недолго снимали. У нас бы было буквально два ракурса. Мы говорили, Сань, может быть, ракурс поменяем, давай попробуем так, так, так. Мы это сняли буквально за полчаса. Скажите, че выразняется работа фотографа Александра Китарчука, да? в процессе снимания, в виде каких-то инших фотографов Я помню одно, что он помыл голову, я подумал, ничего, себе артисты на площадке, а фотохудожник, фотохудожнику моют голову. И расчесывают его длинную густую шевелюру. Я подумал, ничего себе. Ну хорошо, пусть. Пусть он будет чистый. Должна получиться хорошая фотография. Он помыл голову, когда мы сели в кадр, и когда я открыл рот, видели, да? То выключился свет во всем салоне. Я говорю, сейчас включится свет. А он говорит, сделай еще так, сделай. Я открыл рот второй раз, и свет тоже выключился в салоне. Свидетель больного, Саша, я и... Девочки, которые работают в салоне, они были в шоке. Я не знаю, почему так произошло. Я думаю, что это связано с какой-то мистикой или с странной энергией. Не знаю. Вы знаете, Александра, уже давно, да, я знаю? Дуже давно. А вы его вот друг, да? Ну, як друг. Він співпрацює з нашим театром, тому я часто у него в майстерні, в фотостудії. Ми добре знайомі, і мені з ним приємно працювати завжди. А можете розказати про сам процес, як з ним працювати? Так? Саша працює дуже швидко і професійно, і творчо водночас, що не всі так вміють робити, вкладати творчість в маленький проміжок часу. Він це вміє робити, тому з ним приємно. У нього особиста манера співпраці з різними людьми, з різними характерами, з різними образами. І він до кожного знаходить підхід особливий. Він відчуває людину і відразу знає, що з нею треба зробити. Щоб людина правильно подивилася в кадрі, а чи можна порівняти його роботу з психологом? Да, про роботу психологом, психолог кадрі. кадрі. Це Саша Федорчук.